В церемонии открытия нового комплекса Московской соборной мечети принимает участие президент государства Палестины Махмуд Аббас, президент Республики Турция Раджаб Таyyip Эрдоган, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. فخامة الرئيس فلاديمير بوتين، فخامة الرئيس أردوغان، أصحاب الفخامة، أصحاب الدولة والمعالي والسعادة. Sınırları kapatmaktan veya bu insanları denizlerde ölüme terk etmekten değil, ülkelerini onlar için yeniden yaşanabilir yerler haline dönüştürmekten geçiyor. Коран гласит: стремитесь опередить друг друга в добрых делах. Россия всегда была многонациональной и многоконфессиональной страной. Она так и создавалась. Во взаимообогащении культур, традиций, религий заключались и заключаются до сих пор и своеобразие, и сила нашей общей Родины России. Аллаху Акбар.